Я никогда не забуду ночь в Останкино на 3 октября 1993 года. Тогда я впервые попал под пулеметный огонь. Тогда мне впервые, когда я видел эти лужи крови на асфальте, когда ветер до улицы Королёва нес такой сладковатый, железистый запах крови, дурманящий, когда у тебя по спине пробегал холодок от того, что пули летят на ты вжимаешься в землю, тогда я понял, что враг захватил нашу страну сейчас у нас расстреливает. Я уже к тому времени был журналистом-расследователем и прекрасно знал, чем кончится так называемая реформа в Российской Федерации. Мои друзья были друзьями депутатами Моссовета, они мне помогали. И первую-то первую-то свою книгу я издал как раз в конце октября 1993 года, еще под своей настоящей фамилией, мирской, под мирским именем, назывался Московский спорт. Уже тогда было видно, что пришел, это не капитализм, это никакая не демократия. Пришли хищники, которые будут совмещать власти собственность. И я понял, что надо как-то бороться, что сейчас мы раздавлены. Сейчас нас отстреляли, подавили, сейчас они захватили безраздельную власть. Как? У меня не было ни телевидения, ни прессы. Осталась одна книга. Под книгами я и начал бороться. В 1995 м вышло. Следующая книга расследования, еще под, как Владимир Кучеренко там выступал, назывался Номосква «На империи тьмы. Попытка, во-первых, показать людям, что происходит вообще с этим квазикапитализмом, с этим, с этим новым феодализмом, что будет дальше. Во многом наивное, конечно, 1995 год. Дальше я одессит. Я вырос в этом городе, воспитан в этом городе. Я знаю особенности некоторых его обитателей. Есть очень хороший анекдот, когда одному еврею он пришел вступать в ячейку коммунистической партии большевиков, ему дали задание на проверку распространить пачку листов. Моисей взял пачку листов, исчез на неделю. Ну, думали, пропал. Через неделю он приходит. «Ну что, Мыша, ты распространил листовки?» Да было очень трудно, но вот деньги. То есть на самом деле, если ты начнешь людям раздавать листовки, какие-то проблематические программы, посмотрел, тебе слепые газетки со шлепым шрифтом, листовочки как, как изданные, люди это воспринимают плохо, не выбрасывают это в А вот если подать это людям какая в книге, завлекательная обложка, и завлекательным содержанием, совсем другое дело. Я решил написать такую книжку, которую бы сами, люди бы сами захотели купить. Тем более, что в 90-90-х это сейчас говорят о достижениях ВПК, науки, при Путине уже. А при Ельцине русские были совершенно поданы как народ человека, который ничего не может. Эти книги имели успех. Вот. Не скажу, что я, наверное, нажил большие сказать, миллионы и прочее. Я не стал, не вошел в государственный аппарат, хотя, наверное, мог бы со своими мозгами. Не стал придворным, приближенным не сто слов словословцем а или заблюдом, как сейчас многие делают, так сказать, свалят, воспевают, поют осанну великому нашему всему и прочему. Но вы знаете, мне просто противно, я хочу жить в мире с самим собой, мне есть честь и совесть. Да и отец у меня был такой же, вот батя у меня ушел в конце ноября 28 -го. Он меня таким учил быть, он сам был очень хулиганом по жизни, в общем-то, мальчишкой. Хотя тоже добившимся в свое время в Советском Союзе очень много. Вот я считаю, мне удалось найти такую нишу. Я первым предсказал, что Украина будет разволена, что Украина это постсоветское, такое постсоветское детище, которое существовать не Советского Союза, не может в империи, что оно будет раскалываться.